Салям, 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 с вами учитель казахского языка, и сегодня третий урок нашего курса, который называется «Казахский язык за 2 недели». В первом и втором уроке мы с вами учили, как использовать слова глаголов в 3 времени, да, настоящем, будущем, прошедшем, и научились задавать вопросы с помощью вопросительных союзов и причастия, и вопросительных местоимений. Сегодня я вам подготовил несколько примеров для этого. То есть утвердительные и вопросительные. Сначала задаем вопросы, потом отвечаем. Вот вспомогательные слова «слушать», «тыңда», «кель» – это «приходить», «жу» – это «мыть». Он слушает? Да, он слушает. Сейчас я нажму на клавиатуру, и появится правильный ответ. Ол тыңдап жатыр ма? Я. Ол тыңдап жатыр. Это у нас было настоящее время, да? Теперь будущее время. Вы придете? Да, я приду. Правильный ответ. Сіз келесіз бе? Я, мен келемін. В прошедшем времени. Он помыл посуду? Или она, да? Да, он помыл. Правильный ответ. Ол ыдысты жуды ма? Я, ол жуды. Тема сегодняшнего урока, третьего урока, это у нас отрицательный вид глагола. То есть мы научились в первом-втором уроке утверждать, задавать вопросы, теперь осталось у нас отрицать. Отрицательный вид, то же самое, вот где эта схема у нас была, да, первая схема, то же самое повторяется, как и здесь, в 3 времени. Только в настоящем времени нам понадобится еще дополнительно ган, жо, то есть суффикс ган и жо, вспомогательное слово, который обозначает отрицательный вид в настоящем времени. А в будущем времени это отрицательные суффиксы ма, ме, па, пе, ба, бе. У обеих повторяется. Еще надо обратить внимание их место расположения. То есть здесь после слов, в настоящее время после слов вот, глаголов идет эти суффиксы обычные, как мы, после вспомогательных слов тоже отыр жатыр, и после они добавляются. А здесь нет, после сразу добавляется здесь, в будущем и прошедшем времени, сразу после глаголов добавляется отрицательный вид этих суффиксов. Давайте приведу пример. Сен ақша беріп жатырсың ба? То есть бер это давать. Ты деньги даешь? То есть ты даешь деньги? Вы должны сказать: нет, я не даю деньги, да? Жоқ, мен. Давать это бер. Мен беріп жатырған, или может отырған, или тұрған, любой может быть. Мен жатырған жоқпын. Здесь поменялся, раньше здесь было ман, да? Помните, вот здесь, утвердительный форм. А здесь просто п, на п поменялся. И правильный ответ: мен ақша беріп жатырған жоқпын. В будущем времени. Сен ақша аласың ба? То есть слово ал это брать, да? Ты возьмешь деньги? Нет, я не возьму деньги. Жоқ, мен ал. После вот в настоящем времени только один вариант был, а здесь уже 6 вариантов. Появляется вопрос, который из них выбрать. Как так, слово ал это твердое? Это у нас появляется 3 варианта. Ма, па и ба. Выбираем, как обычно я говорю, который гармонно слышится и приятно произносится. Да? Вот. Алма, про себя несколько раз повторить. Или алпа, или алба. Правильно и красиво будет алмайман. То есть я не возьму. Жоқ, мен алмаймын. Я не возьму. Еще появляется вопрос. Вот раньше, помните, здесь было вот как здесь, вот а и е было. Суффиксы, да, которые указывают на будущее время глагола. Но как так здесь, где вот отрицательные суффиксы везде заканчиваются на гласное,
эти гласные отпадают. И только остается «и». Это облегчает наш путь. Теперь пример в прошедшем времени. Ол ақша берді ме? То есть, он дал деньги? Нет, он не дал деньги. Ол не дал, это бир. Вот здесь слово бир, мягкое слово, да? И у нас появляется вот мягкая форма ме, пе или бе. Опять выбираем гормонную, это у нас ме, бирме, как так мягкий д выбираем. И ол, окончание нет, то есть ол бирмеда. Нет, он не дал. Бирмед. Так эта схема работает. С одного вида эта схема кажется вам очень сложной. На самом деле это не так, как-то. Вот я эту схему сравниваю с таблицей умножения, которую мы учимся в 3 классе, да, если не ошибаюсь. В 3 классе вы учите таблицу умножения и всю жизнь используете это. То же самое, это является таблицей умножения слов, глаголов. И если освоите, всю жизнь будете это использовать. Так что я советую распечатать эту схему и пока до использования автоматизма используйте его. Помните, последних в тетрадях у нас было везде, когда продается, да, таблицу умножения. То же самое советую вам распечатать эту таблицу использования глагола. На этом мы с вами заканчиваем сегодняшний урок. Sağ olun.